Но несмотря на отличные показатели по капитальному ремонту жилого фонда Выборгского района, проблемы все-таки существуют. Уже 3 года управляющая компания и районные чиновники не могут добиться ремонта фасада жилого дома по Лесному проспекту. Причина – здание Геоповское, а процедура согласования носит безвременный характер. Красивое здание расположено прямо на углу Лесного и Кантемировского проспектов. Тут регулярно в памятные дни проходят траурные мероприятия, ведь табличка «Граждане, при артобстреле эта сторона улицы наиболее опасна» является одним из достояний как района, так и всего Петербурга. Однако в этом году есть вероятность, что митинги тут запретят. Причина – аварийное состояние фасада здания, местами обвалившаяся штукатурка, причем у оснований балконов. Серьезный адрес, опасный адрес. Об этом адресе не я как руководитель первый знает об этом, но, к сожалению, его сына не там. Нами, как управляющей компанией, выполнены все мероприятия, все возможные мероприятия для того, чтобы обезопасить население и пассажиропоток, который идет к станции метро Лесная. Но, к сожалению, в капитальный ремонт так и на 2016 год дом не выпадает пока. И этот факт стал главным на повестке коллегии, прошедшей вчера в районной администрации. Районные чиновники и специалисты-жилищники во весь голос говорят о предстоящей опасности. Уже были случаи обвала штукатурки, а ведь совсем рядом с домом располагается котельная, газовая. Кто может спрогнозировать последствия вторичного осыпания элементов фасада или даже обвала балкона? Чиновники жилищного комитета ссылаются на неподготовленность документов и на трудное взаимодействие с комитетом по государственному контролю, использованию и охране памятников истории и культуры. На что районные власти твердят, что эта процедура была проведена 2 года назад, но результата до сих пор нет. Ну а пока верхи припираются, жителям только остается, что либо не замечать опасные балконы, либо обходить их через соседний квартал.